мне кинулся на грудь, но в горло я успел воткнуть, и там два раза повернуть мое оружие. Он забыл, рванулся из последних сил, и мы, сплетясь как пара змей, поднявшись к речи двух друзей, упали разом и помгли. Бой продолжался на земле, и я был страшен в этот миг, как барс пустынный, золый дик. Я поломенел, бежал, как он, как будто сам я был рожден семейство барсов и волков под свежим пологом лесов. Казалось, что слова людей забыли, и в груди моей рождался тот ужасный крик, как будто с детства мой язык к иному звуку не привык. Но враг мой стал изнемогать, метаться, медленнее дышать. Сдавил меня в последний раз, и зрачки его недвижных глаз блеснули грозно, и потом закрылись тихо внешним сном. Но с торжествующим врагом он встретил смерть лицом к лицу, как убитый следует бойцу.